Мы вообще стараемся добиться истории сериала, чтобы вы смотрели как Netflix и такие, вот оно как работает, очень круто. А второе – это формат консультаций. То есть у нас в какие-то VIP-продукты будут зашиты базовые консультации в определенном количестве. Вы выходите на онлайн-связь с кинологом, перед вами стоит ноутбук, вы стоите с собакой, показываете какие-то действия, кинолог профессиональным взглядом на это смотрит и говорит, вы правильно что-то делаете или неправильно что-то делаете. И я скажу так, то, что найти хорошего кинолога сейчас – это очень сложная задача.